Современные холодильники могут иметь функции Wi-Fi и встроенный дисплей для управления и мониторинга. Однако их основной компонент – компрессор – остается почти неизменным по сравнению с тем, что использовалось 30 лет назад. Принцип работы компрессора, основанный на жижении и испарении хладагента, остается основой охлаждения. Это связано с тем, что текущие технологии охлаждения доказали свою эффективность и долговечность.